Я слышал и местное телевидение, и даже... тотально расширится. То есть мы планируем набрать порядка 10 тысяч новых сотрудников. Что, в общем-то, для дорога цифра практически неподъемная, потому что столько кадров найти очень сложно. Значит, почему мы не ищем эти кадры стандартным способом, как это делают все? Хантер, биржа труда и так далее. это невыгодно по многим параметрам. Во-первых, финансовый. То есть, представьте, мы набираем там 10, 20, 30 человек, и по нашей политике компании мы обязаны платить им зарплату. Стартовая вилка у нас 15-18 тысяч. Это практически как стипендия. Просто пока мы вас обучаем. Первые полгода. То есть вы представьте, такое количество человек, там 30 примерно. Мы обучаем в течение полугода. Потом оказывается, что кто-то из них не хочет, кому-то не нравится. Кто-то ушел там, кто-то уехал вообще в другой город и так далее. То есть такой партнер неэффективен. И в результате тот призовой фонд, который мы анонсировали, это 450 тысяч рублей за первое место и еще 15 призов более меньшего номинала. Этот призовый фонд оказывается не таким уж и большим, если построить эту логическую цифру. Именно поэтому мы решили вот в таком способе это преподать. для начала конкурс это конкурс. То есть это не то, что вот, если вы в нем хотите поучаствовать, значит мы обязательно вас берем на работу, там заставляем работать и так далее. Естественно, все это только на нашем желании. Просто смысл в том, что те условия, которые мы вам предложим, вы этих вряд не захотите Потому что это, как правило, в два-три раза зарплата выше, чем в средний уровень по И у нас уже вот, конкурс, так скажем, на стадии разогрева сейчас, то бишь вакансии, которые вакансии, я неправильно сказал. Мы сейчас набираем аудиторию, которая будет участвовать в конкурсе. До 31 марта у нас открыта регистрация. 31 марта портал станет закрытым. То бишь на него смогут зайти только те, кто уже зарегистрировался. Люди со стороны туда не попадут. Именно поэтому мы сейчас вот пытаемся студентов привлечь к этому активно, потому что у вас осталось практически неделя, чтобы зарегистрироваться. Те задания, которые сейчас есть, я уже сказал, они не серьезные. То есть направлены на рекламу конкурса в большей своей части. Поэтому не стоит на них смотреть как то скептически. То есть заданий еще бы не было. Задания начнутся серьезные 1 апреля. начнется именно Серьезная нормальная на Помимо тех 15 призов, которые анонсированы, у нас основная именно задача привлечь именно рекрутеров. И вы должны тоже расценивать это как большую награду, чем денежный приз. Потому что работа вам дается не на день, не на раз, она вам дается на всю жизнь, там, ну, по сложившимся обстоятельствам, в любом случае на длительный срок. И поэтому не стоит вот, думать, что 15 победителей каких-то умных уже там, как обычно у нас это все сделано, да, ну, победители известны, всем своим заплатят, это цифра. так. Во-первых, по регионам разбито, то есть даже участники с нашей фирмы, которые участвуют, они видели вообще отдельно. То есть вот Таганрог получит свой призовой фонд именно среди участников. Никто из работников к этому касаться не будет. Значит, конкурс проводится в Таганроге, потому что после уже существует в Таганроге, он сейчас не очень большой, порядка 200 конкурс сам по себе, он творческий. То есть это не какие-то там тестовые задания, что зашел, поставил 10 галочек и все там, я победил. Это не так. То есть все поля ответа это просто вот пустое поле, куда вы пишете свой текст. То есть никаких подсказок вам давно не будет. Будет дан только вопрос, и вы остаетесь наедине со своим разумом, чтобы на него ответить. Значит, почему конкурс называется именно созидательным интеллектом? Что это вообще такое? Мы понимаем, что заседательным интеллектом тот, который можно применить на практике, то есть тот, который дает реальную отдачу в нашем случае для бизнеса. Есть, у нас уже был случай, когда вот, один из таких вопросов творческих, который, так скажем, на практике был реализован, как продвинуть конкурс в Тверском регионе, в Тверской области. И вот стало 10 человек, которые предложили свою программу. Ну, как обычно, там думают все, это. повесить баннеры, дать рекламу на радио, что-то не потому, что делать автоконтроль. А по факту, когда провели голосование, выбрали одного человека. Если мы голосование провели, на продукте все будут развернуты прямо среди этой аудитории. Выбрали одного человека и говорят, хотите кто-то к нему присоединиться, просто в команду. И все, тишина. То есть вот одного выбрали, остальные уже не хотят. То есть они одумались, и в результате там один человек сидел, у которого все факторы, мы его называем, это суммарный балл, который вы заработали в конкурсе, он был самый-самый высокий, вообще среди всех фотографов. И вот он тоже представил свою программу, когда я его конкретно спрашиваю, вы готовы поехать Он говорит, нет, встать, все изменились, я не готов. То есть вот к слову о созидательном интеллекте. То есть он обладает интеллектом, безусловно, довольно высоким, но он не созидательный. Потому Проходить. что Не применим на практике То есть он есть, но он на наединистый. И вот это большая проблема в самом деле. И в результате реальной жизни выигрывает не тот, кто самый умный, а тот, кто самый активный. Поэтому мы прежде всего как раз приходим к студентам, потому что уровень интеллекта у студентов по статистике самый высокий. Это естественно, потому что вы своим интеллектом пользуетесь каждый день. У вас просто выбор нет, потому что вы учитесь. И всего он из-за своей специфики вот этой вот или видеоговорения, он нуждается в тех специалистах, которые в принципе в природе не существуют. То есть их не учат ни в вашем университете, ни в каком-либо другом в мире. То есть мы их обучаем сами. Единственное, что нам требуется от кандидатов, это чтобы они были обучали То есть, чтобы у них была голова на плечах и, естественно, желание учиться. А все остальное мы уже найдем с ним. Алексей Поросков добра. Здравствуйте, меня зовут Алексей. Ну, я бы хотел тоже немножко рассказать о конкурсе, то, что мне рассказал Артем. Во-первых, наш конкурс сейчас проходит только в четырех регионах. Это у нас Таганрог и окрестности. Четыре района Тверской области, Украина и отдельный регион выделенные сотрудники самого Сергей. Почему именно эти регионы? Это все, ну, можно сказать, провинция, то есть Таганрог и Тверская область. Причем в Тверской области это даже не сама Тверь, а именно четыре района Тверской области. Это те районы, которые прилегают к озеру Селикер, если вы знаете, там это форум молодежный, курортное да, такое место, очень красивое, с э, чистым воздухом, там, с красивой природой. Значит, в этих местах у нас находятся конкурс. Также центральный офис у нас находится в Москве. Но конкурс проходит только в провинциальных районах. Почему? Потому что это экономически выгодно. Нам выгоднее здесь сделать зарплату людям в 2,5-3 раза, как вот, сказал Артем, выше, чем платить уровень московских зарплат. Плюс аренда, естественно, недвижимость, все это тоже э, в провинциальных районах стоит дешевле. Но у нас есть здесь и так собственность, здесь мы можем построить и новые корпуса, если у нас будет необходимое количество людей, поэтому все играет Сейчас э, был анонсирован новый регион, это украина ну, в связи с тяжелой, скажем так, или сложной Политическая обстановка, или, ну, мы не политическая организация, мы предлагаем просто как бы, возможность людям заработать в своем интеллекте. Возможно, если там будет достаточное количество, то мы откроем офис и так. Поэтому наш такой, можно сказать, девиз маленький, это для того, чтобы вам заработать денег, вам не надо не уезжать куда-то далеко из своих родных мест. Мы именно пытаемся развивать провинциальные районы. Потому что это в любом случае выгодно. Это выгодно нам, это интересно вам, потому что у вас здесь друзья, родственники. Как, ну, здесь, здесь вы выросли, здесь большая часть ваших впечатлений, ваша жизнь вся здесь проходит. И ехать куда-то в Москву, если кто-то из вас был, то это абсолютно другой ритм, большой мегаполис, который затягивает. Вы должны вставать в 5 часов утра, чтобы в 9 приехать поспать и опять с утра бежать на работу. Это ну, это быстро выматывает. Поэтому мы решили отказаться от проведения ну, от сотрудников, скажем так, путем проведения конкурса в центральных районах. Теперь призовой фонд он отдельный для каждого региона. То есть он отдельный для Тверской области, отдельный для Таганрога, отдельный для сотрудников СИБОС отдельный для региона Украины. Поэтому вот 450 тысяч, как Артем сказал, это вот он, только для Таганрога. Плюс 15 призов поменьше. Какие призы? Очень хорошо видно, но можете увидеть. Достаточно крупные призы. Что еще? Так как мы испытываем достаточно сильный укол, готовы набирать людей. кроме технических специалистов, чтобы вы не боялись, нам требуется очень много и других специальностей, то есть это экономисты, финансисты, логисты, там, то есть ну, все, что требуется для работы офиса, бухгалтера, очень много других специальностей. Основное, как бы, основная, скажем так, потребность также у нас в управлении, то есть это самый такой острый вопрос, потому что люди туда идут неохотно, потому что это все-таки бизнес, там э, это большая ответственность, большие деньги и так далее. И вы несете ответственность не только за себя, но и за ту работу, которую выполняют другие люди. И часто вы либо не можете проконтролировать эту работу, либо не можете выпол ну, заставить их выполнить так, как это надо. То есть много проблем. В связи с этим э, Андрей Геннадьевич Морозов, это генеральный директор компании, э, параллельно с проведением конкурса, он... Э, Сделал такое обращение участникам и предложил создать несколько групп обучения, скажем так. Сейчас их в данном, в данном случае их три таких активных. То есть это группа презентаторов, так как вот все, что мы делаем, это снимается на видеокамеру. Нам надо делать из этого монтировать ролик. То есть приглашает абсолютно фактически любой желающий, которых мы можем научить, можем привлечь, дать им материал для работы, и они смогут ну, бы, проявить себя. Вторая группа ⁇ это группа программистов. Сайт, который сделан intellect.sebo.ru, если вы его сравните с сайтом sebo.ru, это две больших разницы. Потому что над сайтом конкурса там работают ну, один-два человека. Остальные мы пытаемся сейчас тоже набрать таких же молодых активных, научить их Java программированию путем более опытных специалистов они им дают материалы, проверяют, дают задания и привлекают уже к разработке самого сайта. Причем сайт он, он очень динамичный, там постоянно появляются какие-то новые материалы, видео, новости, <coughs> так далее. Работы очень много. Это вторая группа программист Третья группа, основная, на которую возлагаются наиболее такие большие надежды, это группа руководителей. То есть туда приглашаются люди, у нас есть методичка, которая является интеллектуальной собственностью корпорации СИГОС, и участникам этой группы дают возможность с ней ознакомиться. Ее нельзя выносить за пределы офиса, вы можете ознакомиться только с ним. Плюс Андрей Геннадьевич Морозов сам проводит занятия с участниками этой группы. Сейчас вот, было проведено два занятия, было, были выданы как бы, скажем, домашние задания, которые выполняют участники он лично знакомится с этими результатами и как бы, будет проводить дальнейшие занятия. Что это вам даст? Во-первых, при удачном, скажем так, участии или выполнении заданий вы практически сразу получите руководящую должность с необходимым оплатом. Как бы, конечно, практика и теории отличается, то есть посмотрят, как вы работаете на этой должности, и дальше уже предложат вам это исполняющие обязанности и уже начальник плюс к этому для четырех лучших участников этой группы управления предусмотрена стажировка в Дубае в Дубае там тоже находится один из наших офисов у нас несколько офисов по всему миру это Финляндия, Арабские Эмираты Дубай Вьетнам еще где-то сейчас если честно точно не помню просто, но их несколько в России. То есть для тех, кто покажет э, хорошие результаты, будет полностью оплаченная поездка со всеми э, там, услугами, ВИП номерами и так далее, с оплаченным шопингом. Но для этого вы должны показать неплохие результаты. Поэтому мы сейчас предлагаем вам как минимум зарегистрироваться на сайте конкурса, чтобы у вас ну, сейчас, допустим, у кого-то нет. ознакомятся вот с характером нашей работы, с условиями там, конкурса и так далее, они сразу берут в отдел кадров и узнают, что надо, чтобы устроиться на работу. По своему опыту, не только по своему, а по опыту участников конкурса, которые уже получили работу всего, могу сказать, что 90% из тех, кто приходит в отдел кадров, ну, особенно студенты на какую-то высокооплачиваемую должность они не попадают, потому что там очень высокие требования. Достаточно. То есть там ну, программисты, какие-то управленцы и так далее. Вы можете зайти на сайт sibos.ru, там есть полный список локаций и требований. Также при поступлении на работу вы проходите первичное тестирование, которое включается в несколько тестов, такие как профтесты, смотря на какую специальность вы подаете, тест IQ, знание английского, знания русского, там еще что-то, что-то около этого. Так как у нас все, ну не все, а большинство партнеров это зарубежные, то знание языка тоже приветствуется. Но если вы его не знаете, то у нас организуются курсы английского языка в рабочее время для сотрудников, тех, кто хочет подтянуть знания своего. Также, естественно, командировки зарубежные, как зарубежные, так и командировки по России вы знали, как работают люди. Потому что вся работа в основном проходит удаленно. Ваше рабочее место это компьютер и интернет. Если у вас есть компьютер и интернет, вы фактически с любого места можете выполнять поставленные перед вами задачи. Поэтому мы сейчас предлагаем вам поучаствовать, потому что конкурс даже еще не начался, а мы уже как бы получили вещественный результат. Вот как Артем сказал, те три человека, которые поехали выполнять задание теперь это мы то есть это вот я артем и еще один человек сергей но его сейчас нет поэтому из-за этого мы уже получили реальный день сергей получил 50 тысяч мы получили по 40 тысяч за три недели работы Единственное, как бы такой нюанс чтобы вы понимали мы поехали продвигать конкурс но это рекламная кампания по большому счету а мы не рекламщики я системный администратор, Артем инженер, и Сергей у нас малярший контроль. Мы не имеем как бы, профессиональной подготовки в этой области. Но так как этот конкурс называется именно конкурс созидательного интеллекта, это был своеобразный тест на то, как мы можем приложить свой интеллект в такой как бы, стрессовой, необычной ситуации. Потому что та работа, которой мы занимались, мы не знаем, такое делать. Но надо работать главная мозга. То есть если вы это можете, значит вы нам подходите. И даже если у вас результаты ниже среднего, а они у нас, вот, можно на нас посмотреть, они ниже среднего. Как вот Артем сказал, самый умный он не поехал, он остался здесь, он также отвечает на вопросы. Может быть что-нибудь у него и получится. Но мы уже получили результаты, я получил новую работу, Артем там уже работает. Поэтому участвуйте, принимайте участие, обучайтесь. Мы готовы вас обучить, уже по результатам этого обучения предложить какую-то работу. Также, значит, если кто-то решит через отдел, карта, все-таки это делать, у нас есть э, вакансии для студентов э, с плавающим графиком, То есть вы можете совмещать учебу и работу. Там, ну, зарплата там небольшая, но вы, по крайней мере, можете познакомиться с характером работы, что как делать, как вообще работать чем она занимается. Да, пожалуйста, зарплата. Для студентов, если вы через отдел кадров приходите, это 8 тысяч. Но у нас есть один участник конкурса, который студент, тоже очной э, форма обучения, он принял участие в конкурсе и записался в группу программистов. Ну, скажем так, выделили, доверия доверие, и сделали зарплату 18 000 чего вы могли на руку видеть. А Они сейчас достаточно много, во многих местах разрешены. Поэтому ну, он показывает пока что неплохие результаты. То есть он учится параллельно, так учится в институте, в тоже. Э, параллельно проходит обучение группы программистов и уже какую-то работу делает. И уже получается Я немного поясню. 8 тысяч это озвучена зарплата. Это Минимальная вообще должность, которая только может быть все больше. Это называется инженер дежурного сопровождения, телефон, человек, который сидит на, телефон, на телефоне и принимает просто абонентские запросы. То есть, по сути, вообще никакой интеллектуальной деятельности не выполняет. И на эту должность идут студенты, как правило, первого или второго курса. Есть, если вы являетесь студентом старшего курса, наверняка у вас уже достаточно знаний, чтобы идти на нормальную должность. Это у нас обычное инженер внедрения сопровождения, а там стартовая века 15-18 курсов. Другой вопрос, что нужно, естественно, норму вырабатывать, хотя бы 75% рабочего времени положенного от 8-часового рабочего дня. То есть просто для студентов это может быть сложно, потому что я помню себя как бы по студенчеству и я с 9 до 9 просто в институте находился ну, только на занятиях, то есть работать мне было тогда некогда. Поэтому, если вы возьмете лишь полдня, то тогда, конечно, зарплата соответственно будет у студентов старших курсов у многих там бывают, что вообще свободные дни, там, например, военная кафедра или еще что-нибудь, вы можете в этот день поработать не 8 часов, там, а 12 или 15, там, например, и перекрыть сразу два рабочих Конечно, это сложно, но учитывая, что молодой человек способен себя содержать в таком возрасте, а не сидеть на шее у родителей, это, по-моему, вполне достойно. Естественно, время это от вас потребует какого-то и усилий. Еще один такой момент, как уже сказали, мы работаем на рынке IT. Причем это говорит, что это рынок очень быстро, динамично развивающийся, чтобы оставаться хотя бы на месте, нам приходится <существ> двигаться вперед. Поэтому вот, первые полгода, когда вы приходите, там идет обучение, как уже Артем сказал, вы получаете вот этот вот стартовый Но после прохождения обучения идет аттестация. По результатам этой аттестации вам поднимается оплата. Это первое. Второе. Есть, э, так как бизнес развивается, администрация и обучение оно проходит фактически нон стоп Вам там есть доплаты за знания определенных технологий. Там. Есть QL, ORAC, Linux, так далее. Если вы это, э, начинаете изучать... Ну, по должности у нас действует так называемая меритократия. Это так скажем, власть достойным. То есть не демократия, когда власть народа там, или власть большинства, а именно власть достойным. Ввиду чего должность и зарплата у нас, в общем-то, могут не совпадать, так скажем. То есть вы можете быть, так скажем, рядовым сотрудником, но получать больше своего начальника. Если от вас отдача такая, что как бы, даже начальник этот, понятен, то есть руководитель, он руководит. То есть его работа в том, чтобы руководить, чтобы дать вам работу, и проверить ее выполнение. Но он сам может эту работу так, как вы, не уметь даже делать. И более того, скорее всего, не умеет. Потому что, вот, к примеру, мой отдел 15 человек. У нас там 4, 5, 6 направлений. Один человек не в это выучить. Поэтому он просто следит за работой отдела. Но каждый конкретный сотрудник, он может быть просто экспертом в своей области. И он может получать больше своего начальника. Поэтому тут немного вопросов, к чему вы все-таки Зарплата, она напрямую будет выдаваться вам вот на этих аттестациях, которая проходит там в промежуток от полугода до двух лет, в зависимости от направления и ваших результатов, так скажем. Когда вы выходите на аттестацию, вы показываете свои достижения. И уже топ-менеджеры и сервис-боссы, оценивая вашу работу и реальную отдачу для бизнеса, они ставят вам ту или иную зарплату, которая, в общем-то, является коммерческой тайной и по сути ее никто не знает. Поэтому получается, что вы работаете именно сами на себя. То есть рядом сидящий сотрудник, он может там вроде бы как заниматься тем же самым, но получать по-разному. Потому что мы смотрим именно на результат. Еще один такой момент, как я вот сказал, нам нужны именно управленцы. И вот эта система, которая у нас сейчас, это ну, можно сказать, что это ее недостаток, один а из недостатков. Потому что человек может он будет просто хорошим техническим специалистом и он не хочет просто брать на себя ответственность за выполнение работы другими людьми или там за какое-то выполнение в целом проекта. Нам, нам нужны люди такие, которые могут методично и системно подойти к управлению проектом, при этом брать на себя ответственность за принятие решений. Потому что, естественно, легче всегда просто сесть и отвечать за свои поступки, а не за ту работу, которую делает другой человек. Именно поэтому создано у нас группа управления, которую будут обучать. Потому что ситуация примерно следующая часто возникает. Есть новый проект, заходят в отдел и спрашивают, кто хочет быть руководителем проекта. А всем устраивается, допустим, сейчас его зарплата, его там должность, то, что он как бы выполняет свою работу, получает какие-то деньги. И как бы желающих обычно не находится. И если они есть, то мало. А их в любом случае меньше, чем у нас есть проектов. Проектов очень много, которые надо реализовывать, но не хватает людей. Поэтому у вас есть выбор в любом случае. Либо расти как, бы, как, как технический специалист, профессионально, либо расти по карьерной лестнице. И в том и в другом случае будет отдача, как да, и материальная, так и именно для вас в качестве развития профессионального. абонентов сотового оператора обслуживающих. Знаете, сеть начинает тормозить, когда все дешевому интернету подключаются. И вот наша задача сделать так, поставить программное обеспечение, оборудование, чтобы все работало хорошо. Вот вам пример такого проекта. Допустим, там, ну, пример, как, с потолка цифры, у Теле2 там, 6 миллионов абонентов, надо расширить его, там, до 12, до 10 миллионов обновление обновления программного и аппаратного там, обеспечения. Какие еще вопросы? Созывайте, не А кто не хочет регистрироваться, кому это не интересно? Ну, по каким-то причинам, вообще по любым. Кто не будет участвовать в конкурсе, можно? Сразу все побегутся, да, и они видят какие... При этом все попробуют разширить наш новый проект. Спасибо. Да. Еще один такой момент. Там, значит, у нас есть программа, которая сейчас открылась. Проще говоря, если будут какие-то вопросы при регистрации, там достаточно сложная сейчас форма, и там ну, много вопросов, можете записать мой телефон, я помогу вам с регистрацией, либо просто отвечу на какие-то ваши вопросы. Потому что сейчас у нас еще один кадр начал жаловаться, что люди, у которых возникают проблемы, они все пишут и звонят в отдел кадров, а он не может ответить на все там, технические какие-то вопросы. Поэтому, если кому-то это интересно, подойдите, запишите телефон или мою электронную почту, я вам помогу.